Косулю нашел спящую. Она один глаз приоткрыла. Смотрит на меня и думает, что буду делать дальше. Вот насколько же они здесь к людям уже привыкли, а? Когда подъехал, посмотрел на меня, голову подняла и обратно легла спать. Обалдеть. Красивая какая. Маленькая, молоденькая еще, видимо. Ладно, не буду мешать ей отдыхать, пусть спит. Пока на улице еще солнце, пусть греется.